И всем привет, мои котятки! Вы на канале Няшка Милашка, и сегодня я буду играть Save by, как-то его на английском я не знаю, но это, короче, надо убегать от толстого полиции. Извините, просто я еле вспоминаю. Мы сейчас вот начнем играть, уже загрузка идет. Как вы видите, кто знает эту игру, ставьте лайк. И смотрите мне. Тоже, пожалуйста, колокольчики нажимайте, подписывайтесь. Я стараюсь снимать. Здесь что-то такое новое вышло. Но мне это сейчас не нужно. Давайте я вам покажу. Как там покажу, ну, что здесь у меня есть. Вот, я хочу показать, что у меня есть хотя несколько человек. Ну, как обычно, мальчик сам мальчик. Девочка. Вот видите, здесь новый вышел. Только я его не могу взять. Очень много нужно. А у меня пока еще мало. У меня девочка. Вы других персонажей знаете. Вот здесь это новенькая вышла. Как ее там зовут? Романа. Вот эта вот девочка у меня есть. Ну, конечно, бы хотелось такое, но у меня было все-таки. Ну и некоторые. Вот это вот Таша. Ее зовут. Как видите, у меня есть новые персонажи. Я ее только недавно купила. Ну что ж, давайте играть с этой девочкой. Мы погнали. Мы просто играем, собираем монетки, убегаем от этого толстяка. Делаем вниз, как там кружимся вниз, короче. Пожалуйста, подпишитесь на мой канал и моей подруги, который называется ее канал Извините, вспомнить не могу. Кошка Мария. Ой. Давайте посмотрим рекламу. А то меня это уже бесит. Кошка Мария, она тоже очень клево снимает. И там там хорошие видео есть. Короче. И вот видите, я вот дальше бегу, потому что я посмотрела рекламу. Я очень быстро бегу, мне немножко лагает. Как вы видели, у меня была реклама. Я просто отлучилась на минуточку. Там меня, как обычно, кого тоже зовут. Кому бесит, почему вас зовут видео, когда вы снимаете на телефоне. И да, я хочу сказать, что снимаю это на телефоне, потому что на компьютер мне нельзя. Потому что компьютер, у меня ноутбук дома, съедает весь интернет. И все. Пока я это не куплю, он не отстанет. Ну давай посмотрим, что здесь. Это очень хорошо, у нас появилась эта херня. Но нам больше это не нужно, все-таки не отстанет. У меня 7 таких всего, я только недавно это закачала. Ну, где-то недавно, когда-то там. Не помню. Я уже давно не играла эти игры. Играла только на ноутбуке, мама разрешила некоторые. А так я вообще не играю на ноутбуке, потому что не хочется тратить 20 на это. И я хочу сказать новость, ну не новость, а просто хочу сказать, что посмотрели еще один канал. Называется Rainbow Vika. Если вы это знаете, ставьте лайки, подписывайтесь. Она очень клево снимает, и у нее такой наркомания. И мне самой стало интересно, как она это снимает. Я на ее подписана и поставила лайки практически на все видео, ну вот так вот. Если у вас свои еще рекомендую посмотреть Роман Флоки, он тоже очень хорошо снимает, потому что это Роман Флоки, ну Рома, снимает страшилки, хорроры всякие, Хайд онлайн, который сейчас выпустила видео. Тоже подписывайтесь, ставьте лайки, он очень хороший, и у него очень много страшилок про Слендерину, там про, как там, Гренни, семья Гренни, как там еще он ту монахину, короче, про любые хорроры. Хоррор это, конечно, страшно и интересно, но если что, смотрите, это очень классно, и вы даже научитесь это проходить. Я вам говорю правду. Ой, блин, опять сдох. Давайте смотреть рекламу.
Смотрите, видите, эта игра какая-то странная, видите? Вот подпрыгали, другие смайлики идут. Главное, чтобы он не грохнулся. Ну, это не считается. Вот, и уже практически время кончилось. И мы выходим из рекламы и дальше играем. С этим, блин. И я ожила. Для чего ключики? Ключики, ну, если не хотите тратить, тогда... Вот, видите, ящик тоже собрала. Кажется, 2 ящика мне. Да, 2 ящика нашли, еще слово. Когда вы собираете какое-то слово, вам всегда дают ящик, который непонятно что ли. Вот ключ, 15 ключей. Если хотите, чтобы я купила вот этой девочке ту одежду, пишите в комментарии. Если хотите, тогда я могу купить. Если нет, тогда я просто оставлю. Пока. Вы напишите, тогда я их потрачу. Если вообще не подписчики, хотя бы некоторые подписчики, ставьте лайки. Я уже сдохла, вот опять загрузла. Алло. Извините, просто сейчас у меня здесь ЧП. И мы продолжаем снимать, потому что у меня это загрузилось. Ой. Ну что ж, мы открываем как там его диктофон или что у нас. И от этого. Это тоже очень много. А это очень долго. Ну что ж, давайте дальше поиграем. А потом на этом конце закончим. Ну, а с вами была Няшка-Милашка.